Продолжаю сегодняшнее видео, и сегодня я покажу 5 ужасных моментов, когда на съемках я падала и удавляла это видео, или вырезала это. Сначала, с первого, все было так. Я себе сидела вот так. Это неприлично, я знаю. На первом моем видео, видео выглядело просто так. Просто я его выдвинула. Потом я ничего не вставать хотела. И я, знаете, как потому что я упала настолько больно. Могу еще раз повторить, но лучше нет. Короче, второй момент. Просто я сижу, сижу, думаю, что буду снимать. Ох, не знаю, что снимать. Потом вот так ножку задираю. И просто, так, знаете, оно выдвигается в стульчик, и я падаю просто на пол. Да. Я ржала, конечно, но потом я плакала, как всегда. Сначала а потом плачу. Хм. Нормально. Видите, я уже без стульчика. Вот так. Мама мыла с коврик летом. Я снимала видео. Вот так у меня была стул. Я не знаю почему. И я как-то незаметно думала, что стул нормально. И вот так себе присела ему на роги эти ножки. Я настолько была в шоке. Я думаю, что это такое? Это так гудался стульчик. И я. Тут у меня одна нога отстреляла, а тут у меня сидела. Я вообще была в шоке. Э, потом просто себе сидела. И на этом коврике. Просто вот так сижу. Это мой коврик из порты. Да. Сижу, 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 думаю, своей киской. Думаю, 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 а потом. Слежу, да сюда просто я такая блин что я делаю в видео в смысле как потом в общем это у меня всех видео кроме этого Итуба. только я снимаю видео моя тетя или мама проходит через ми... камеру вот видите даже сейчас моя тетя будет проходить через мою камеру ну вот видите что это за безобразие не знаю и каждая моя съемка... Подождите. Каждая моя съемка проходила в помятом одевале. Я не знаю почему, но я такой растеп, что я всегда или падала, или все замазывала. Потом мыло, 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 я в окно. И думаю, что же снимать на видео. Я такая, сохнет, вытираюсь и вижу, что щека стала красной а из меня аллергия на салфетку. Я такая, в смысле? И падаю просто. И ничего не нашла камеру. Блин, я так ржала. Останний случай, когда я забыла завязать себе косы. Косу, короче. У видео. Снимаю видео и такая, блин, я забыла. И просто вот с распущенными даже сейчас еще самый неловкий момент, когда я на съемках или кашляю, или чихаю. Это всегда у меня. Так что, если вы думаете, что я больная, то нет. Это просто я немножко почему-то чихаю всегда. И в каждой съемке мой кот делает какую-то шкоду. Это мой кот. Это были все мои неловкие ситуации, когда я вам снимала эти видео. Так что, если это очень для вас смешно, то ставьте лайки, пожалуйста, это видео. Потому что у меня только 8 подписчиков, хочу больше, больше. И я думаю, что за 10 месяцев, а то у меня уже будет что. Так что, надеюсь только на вас, что подписывайтесь на мой канал. Если вам было это видео смешно, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока.